Всем привет! Итак, посмотрите-ка, у меня огромная коробка, я даже ее поднять не могу. Наконец-то совершился этот день, мы подкопили немножко денежек и... Энтра! Мы подкопили немножко денежек и наконец-то совершился этот день, когда мы купили себе новую микроволновую печь. Если кто смотрит мои блоги постоянно, мои видео, знают, что в этой квартире, в которой мы живем, у нас не работает, довольно-таки давно уже, по несколько месяцев, не работает духовка наша, то есть печь, в которой можно жарить, выпекать. И в итоге это получилось так... Дорого ее починить, хозяин отказывается, но и мы не хотим вкладывать в дом, который не наш, не хотим покупать какую-то технику, которую надо встраивать, поэтому мы решили с мужем, что будем пользоваться пока микроволновой печью. Что же случилось? Там микроволновая печь, которая у нас есть, она встроенная, и она перегорела. Тоже сюрприз. Так что мы в итоге подкопили, решили купить новую микроволновую печь, хорошую, которую не надо встраивать. Мы ее поставим где-нибудь у нас на кухонке, и потом ее перевезем с собой в новый дом. А ему поставим такую же, как у него была примерно, она стоит недорого, 50-60 евро, микроволновка эта. Так вот, остановили мы свой выбор на вот этой вот марке, это Канди. Большие довольно такие микроволновые печи, это не только микроволновая печь, но еще и духовка. То есть в ней можно готовить очень много блюд, вот здесь показано, там есть даже книга рецептов. И написано, что подходит для для приготовления детской еды, для легкого, быстрого приготовления пищи. Также здесь есть автоматические программы для готовки, экологически чистые, мало очень энергии берет. Есть блокировка от детей, то есть защита от детей, чтобы они ничего там не напортили, ничего себе не сделали. Затем есть программа разморозки, что тоже немаловажно для нас, потому что мы много чего замораживаем из мяса, из рыбы, потом это все размораживаем перед едой. Экспресс-старт тоже есть, чтобы быстро что-то сделать. Мастер Клин, есть специальное там место, где можно очень удобно, комфортно и быстро почистить микроволновую печь. Есть Cooking Surround Technology, технология готовки специальная, в общем, есть. И беззвучный режим есть, то есть если вы хотите, чтобы она вам не пикала, когда она заканчивает или меняет режим, то вы можете это отключить. Микроволновка довольно-таки большая. Сейчас мы ее с вами откроем и посмотрим, что же здесь есть. Вольт здесь, так, максимум ватт. Микроволновка 900 ватт, в общем, здесь в этой микроволновке довольно-таки много. Так, будем распаковывать. Кстати, стоила эта микроволновка, мы ее купили в Медиамаркте. Стоила она 171 евро, что не дешево. Это не самая дорогая, но далеко не самая дешевая. Это более-менее из топ-гаммы. Весит она очень много, так что посмотрим, что же это. Надеюсь, она не будет слишком большая, потому что ставить ее будет некуда. Итак, открываем коробку. И самое первое, что... Ого, какая тарелка большая. Самое первое, что мы здесь видим, это вот такая вот тарелка. Это стекло специальное, которое ставится под нос, который крутится, в общем, и вертится в микроволновке. Довольно-таки большой. Вот такой вот подносик. Дальше здесь есть вот эти вот колесики, которые крутят этот подносик. Вот такой вот. И много полиэстера, с которым моя дочь будет успешно играть в замок, скорее всего. Вот так. Это мы оставим для нее, суперски ей подойдет. И дальше здесь внутри сама... Она что, голубая? Не голубая, здесь просто такая пленка. В общем, тут сама микроволновая печь, она серебряная, хромированная. Уй! Ладно, я сейчас по бокам ее порву, потому что муж кушает, занят, я ее по-другому не смогу просто вытащить. Ya, es que yo no puedo sacarla. No, pero si yo volverlo luego, ¿no? Pues ayúdame a sacarla. No, rómpela. Si no hay que devolverla. Муж говорит, чтобы я коробку не рвала, если вдруг потом мы будем ее, вдруг вернем, если она нам не подойдет. Но факт в том, что я по-другому вытащить не могу, поэтому мне придется ее разрывать.
а муж сейчас собирается на работу, поэтому ему тоже некогда. Так. Ну-ка. Хи-хи-хи. О! Ну что, я ее разорвала. Сейчас вам... Итак, я его расковыряла, вот эту вот коробку. Вот так вот выглядит микроволновка. Смотрите, здесь есть разные функции с кнопочками, разморозка. В общем, здесь экологический мод, это настройка. И здесь еще стоит стоп, автоматический повар, плюс 30 секунд, включение. И вот это беззвучный, если две вместе нажать, то будет беззвучный режим. Дальше здесь, конечно же, крутить, смотреть, сколько время. В общем, граммы здесь можно набирать. И здесь такое есть компьютерное такое окошко, в общем, экранчик, на котором все будет показываться, как и что. Это пленка, ее, видите, ее снимают. Там она под низом такая же серая, как и здесь. Итак, мы ее, если откроем, здесь у нас лежит что? Здесь у нас закрыто такими вот... Тоже для дочки пригодится для игры. Здесь у нас закрыто такой коробочкой. И вот здесь какая она большая. О, она огромная просто. Слушайте, смотрите. Здесь вот это вот, как всегда, это для того, чтобы готовить как бы на гриле, да, чтобы сюда вот класть мяско, рыбку там, ну или овощи. Пиццу тоже можно, кстати, на ней делать очень хорошо. И вот такая вот огромная пачища документов здесь. Здесь это сертификат гарантии. Это европейская гарантия. Это только на чешском. Это разные языки, все понятно. Это микроволновая печь. Вот на русском языке есть, на испанском, португальском, в общем, на всех разных, всяких разных языках. Мы с вами возьмем на русском языке. Кстати, вот эта модель. Candy CMXG30DS. Вот эта модель ее. Микроволновая печь. Дальше посмотрим, что же здесь есть. Вот, тут написано. Это микроволны, гриль и комбинированная разморозка по весу и разморозка по времени. Функция эко, часы предустановка или блокировка для детей. Это автоменю, то есть отсюда можно выбрать, что вы хотите готовить. Стоп и сброс, старт и экспресс. Ну и тут время и вес по это колесико, в общем, крутить. Дальше. Гриль 1000 ватт, а микроволновка вот 900. И Донька пришел, интересуется. Ты не лезь в микроволновку мою, пожалуйста, Котя. В общем, здесь написаны всякие предосторожности. Алюминиевая фольга, в общем, для закрывания тонких частей мяса и птицы может быть использовано. Блюдо для подрумянивания. В общем, тут все, что делать, чтобы она хорошо работала и не испортилась. В общем, показывают еще, как можно устанавливать, что нужно выбрать ровную поверхность, где есть достаточно места для вентиляции на вход и выход. Ну и указывают примерно на картинке, как это должно быть. У нас есть такая как раз таки полочка, где у меня стоит кухонный комбайн, мы его очень редко используем, поэтому я поставлю ее именно туда, надеюсь, что она влезет. Вот, ну и здесь, в общем, все, как что делать, мощность какую, сколько нужно ставить для мяса, для рыбы, на граммы, функции, в общем, все. Ну и тут показано список автоменю, тут есть автоменю выпечка. Разогрев пиццы, разогрев хлеба, пирог с начинкой, выпечка теста, кстати, тоже. В общем, здесь все, что вы... Горячий шоколад, чай, молоко, кофе, шпинат, брокколи готовят, лосось, тунец, морской окунь, индейка, курица, свинина, картофель фри, тертый картофель, запеченный картофель, суп, паста, рис, макароны. В общем, здесь все подряд есть. Печенье, варенье, торты, кексы, домашний йогурт. Бобовые, бульон, стерилизация, молоко для ребенка. В общем, полно всего в этой печке. Гуляш, вот, пищевые продукты, рекомендации по приготовлению, сколько нужно всего класть, инструкции, в общем, это вообще что-то, приготовление пищи, помидоры на гриле, смотрите, гавайские тосты,
О, запеченный картофель. Будем с вами пробовать, поскольку я сейчас дома, как вы знаете, уже не имею своей основной работы, сейчас только на ютубе с вами общаюсь, так сказать, так что это, можно сказать, моя работа без зарплаты, но как бы это мое увлечение, то, что я чем сейчас занимаюсь больше всего. И будем с вами готовить и пробовать рецепты вот на этой большухе, потому что она огромная просто. И я вам буду рассказывать, как дела, как что, буду показывать эти рецепты, как готовлю. Надеюсь, вам будет интересно. Может, кто-то тоже решится такую прикупить, если все будет хорошо выходить. И смотрите, какая она огромная. У меня туда полностью залезает рука. То есть это вообще что там? Надеюсь, что она нам пригодится и что все будет хорошо работать. Я вам обязательно расскажу. Как и что, кстати, здесь такая вот наклеечка, и тут написано автоматические функции, какая из них что, чтобы не пришлось брать вот эту вот книжечку. И еще есть ап, у них можно скачать, и в этой ап есть рецептики. То есть что вот так пойдем ее устанавливать, и я вам обязательно расскажу потом, как же у нас что получается с ней. Надеюсь, что вам было интересно посмотреть этот мини-обзор, и продолжаем с нашим дневным видео. В общем, дочь сейчас смотрит мультики там, немножко по телевизору рисует, а я сейчас буду готовить пирог. Захотелось мне что-то сладенького, но с магазина не хочу покупать, поэтому покажу вам, как же я сейчас буду готовить пирог именно вот в этой новой духовочке. Итак, вот, переключилась камера. Смотрите, я здесь, в общем, уже приготовила тесто по тому рецепту, который у меня уже есть. Я оставлю вам здесь... Вот тут на экране где-нибудь оставлю вам ссылочку сейчас. Значит, что я делаю? У меня здесь тесто уже готово. И вынимаю венчик. И это тесто я буду делать мраморный пирог. То есть я выкладываю небольшое количество теста вот сюда, в другую пиалочку. Вот так. Но не половину, а чуть-чуть меньше. Но это уже по, так сказать, по желанию. И теперь сюда, вот в эту вот пиалочку, я добавлю какао. Я добавляю чистые, 0% сахаров. Это чистые молотые какао-бобы. Без сахара, без ничего. Он, кстати, даже очень горький. Вот он так вот выглядит. Смотрите, теперь я добавляю сюда такую приличную ложечку сверху. Вот так вот. И теперь мы это все с вами размешиваем, пока у нас не получится масса такая какао коричневого цвета. Мешать его нужно долго, потому что этот какао, он почему-то не растворяется так хорошо в тесто, как индустриальные, в которых есть сахар, но эти все такие, как бы шоколад другой. Этот не имеет вообще никаких добавок, поэтому он довольно-таки тяжело внедряется в тесто. Но зато посмотрите, какой результат, посмотрите. Выглядит, конечно, цвет не очень, но если вы знаете, что это шоколад, то ничего. Так что вот так, тесто немножко загустело из-за этого. И теперь что мы делаем? Я возьму другую ложечку, чтобы вылить вот это вот тесто. Вот наша форма. И в нашу форму мы выливаем вот это вот тесто. Сначала беленькое. Вот так. И оно сейчас, мы его немножко потрясем, и оно по форме само расползется. Вот. Итак, начинаем его немножко утрясывать. Можно вот так чуть-чуть его туда-сюда. Сюда-туда. Его повозюкать. В общем, оно по чуть-чуть принимает форму. И теперь мы добавляем вот это вот. Сейчас я вам покажу, как это будет выглядеть. Так, может, немножко пониже вам, чтобы вам было видно хорошо. Вот так. Так, я добавляю, что я делаю? Я добавляю вот так. Хоп. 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 То есть так, ну, кое-где, знаете. Так, там и тут, и тут, и там, и там, и тут. В общем, это торт для нас, поэтому его прям идеально красивым делать не нужно. Но все равно как бы хочется. Я хочу, чтобы он был такими извилинами, как разница между черным и белым, чтобы было видно, где одно тесто, а где другое. Итак, закончили мы. И теперь я беру, если у вас есть какие-нибудь палочки. У меня есть вот такая вот китайская палочка. И теперь
я вот так немножко начинаю его размешивать. Смотрите. Видите, какой красивый узор получается? Черный шоколад смешивается с белым. И получается вот такая вот красота. Смотрите. Вот. Вот он, мой мраморный пирог. В общем, вот такая вот красотень. Вот он готов. Посмотрите, какой получился. Мне очень сильно нравятся такие рисунки. Вот он вот так вблизи выглядит. Немножко вам пониже его сделала. Смотрите, какая красота. И теперь мы это будем запекать. Кстати, вот она, наша новая духовочка. Вот так вот она выглядит. В общем, суперская духовка. Мы очень сильно довольны. Вот она. Сейчас я ее... Там показывает время на циферблате. Но там немножко видно, вот там. Ну и, в общем, вот она духовка. Сейчас мы сюда поставим наш тортик. Сейчас я его возьму на руку. Ой, тяжело его нести. Итак, вот он, наш тортик. Здесь, ой, какая красота. Ай, вот, тортик тут. Мы закрываем духовку. И вот они, мои инструкции на испанском, потому что мама русские забрала, она по-русски мучает, как обращаться себя с этим аппаратом. Дело пошло, там внутри находится наш пирог мраморный. Сейчас буду убирать здесь кухню, все то, что я наделала, чтобы приготовить пирог. И как только она запищит, я вам покажу, какой же результат. В общем, дочь сейчас про кота Тома смотрит здесь вот со мной рядышком. Хочешь поздороваться? Да, хочу. Ну, иди сюда ко мне. Поднимись. Ой! Ну подними. В общем, вот ручка ее. Здравствуйте, говорит. В общем, на мультиком увеличена. Я поставила микроволновку. Не сразу получилось, потому что я сначала как-то не додумалась. Там были написаны 0.00. И я написала 0.35, я запуталась, что это секунды, а не минуты. И она начала пипикать, и думаю, что не может быть. А потом, в общем, поставила правильно, так что 35 минут будет готовиться наш бисквитик. И посмотрим, я, конечно, буду периодически проверять, не доверяю, все-таки новая микроволновка, я еще не знаю, как она работает, какая потенция, как что. Нужно к ней привыкнуть. Но обязательно вам покажу, когда она запипикает, какой же будет результат. Или если раньше сготовится он. Ждите, ждите. Мы сами очень сильно довольны, что она у нас есть. Теперь все-таки сможем нормально приготавливать блюда, раз у нас не было духовки, потом микроволновка сгорела. В общем, мы очень рады, что мы ее приобрели. Стоила она, конечно, дороговато, 171 евро, как я уже вам говорила. Но я думаю, что стоит того, и мы будем пробовать на ней много интересных рецептиков. В общем, только что запипикала микроволновка, пикала, например, на 5 раз, мне кажется, если не ошибаюсь. Я, в общем, не пугайтесь, я в купальнике, я одела купальник, вот он, вот такой. Одела купальник, потому что мы сейчас пойдем с дочерью на пляж, но я не могла уйти, пока не посмотрела, что же с пирогом. О, ну, по-моему, он готов. Что, сейчас я вам его покажу. Смотрите. Ай, туда пар идет. О-о-о. Да, я бы сказала, но еще ему может, даже не знаю. Не, ну может еще надо его немножко, минутки 4 я его включу еще, 4 минуты. И все, посмотрите, какая красота. Итак, покажу вам, как это делается, потому что в прошлый раз было неправильно. В общем, включаю здесь 2 раза, пока гриль стоит. Подтверждаю гриль. И теперь включаю просто, вот тут часики бегут, смотрите. Включаю на 4 минутки и опять на этот. И все. Так что через 4 минуты будет у нас вкусный пирог, когда мы придем с гуляния. А гулять... Дочь, ты уже одеваешь платьечко? Подожди, не туда ручку засунула. Вот сюда, смотрите, перепутала дырочку. Вот сюда. Вот. В общем, дочь у меня одевает платьечко. Я тоже одела купальник пока еще. И сейчас буду... одевать, думаю, одеть вот такую вот юбку просто сверху и все. Или даже, может, что-то покороче, даже не знаю. Потому что еще сильно жарко. В общем, сейчас мы пойдем гулятьки. Пойдем, зайдем в магазинчик. Карочка там какие-то наклеечки хочет, не знаю, рядом с морем. И потом придем
и будем разрезать наш пирог. Бабушка точно обрадуется сегодня, когда домой с работы придет. В общем, мы собрались, оделись, как вы видите, вот я в шортах. Дочь там идет в платьюшке своем. Опа-на! Дай руку. В общем, мы идем на пляж, посмотрим, как там дела, много ли народу. Маски, кстати, мы снимаем. То есть вот так вот носим внизу, пока людей нет, потому что это невозможно. Если постоянно ее носить, то, во-первых, высыпает кожу лица. Арюсь, одень масочку, человек идет. Вот. Во-первых, высыпает кожу лица. Это очень противно потом. Во-вторых, для дыхания, для легких это тоже плохо. Могут еще больше проблемы быть, если постоянно быть в маске. Так что мы ее снимаем, когда народу нет, и одеваем, когда кто-то рядом проходит. А бабушка Вот вернется вечером? Да, вечером вернется Арюсь. Папа наш на работе сейчас, бабушка тоже работает. Ну, а мы с дочей вот проводим вечера. Сделали пирог. Нам не терпится пирог попробовать, да? Вот, сделали пирог, в общем, дома. И сейчас идем гулять. О, зеленый флаг. Мы можем просто в них погулять, Арь. Зеленый флаг, Арь, посмотри. А там зеленый. Ну, давай ножки просто помочь им, раз пришли, да чушь. Куда ты? Ладно. В общем, волны большие, там почему-то зеленый флаг, а тут везде желтый. Не знаю. Да нормальные, но волны есть, конечно же, да. Мы купаться не будем. Мы купаться не будем, мы просто ножки помочим, да? Не знаю, любимая, не знаю. Нет, Аря, они флаг не могут поставить, как захотят. Идем. Я столько народу очень давно здесь не видела. В общем, даже страшно здесь находиться. Не знаю, чего делать. Ну, посмотрим. По-моему, там кто-то уходит. Иди сюда. В общем, печалька, печалька. Иди сюда. Здесь местечко есть. Я не хочу. Вот здесь есть местечко. Мы сюда положим вещи и все. Мы не будем купаться, только ножки помочим. В общем, вот такая вот панорама сейчас здесь везде. Аричка нарисовала пальцем сердечко. Это оно усатое сердечко? Усатое, да. И тут она еще кого-то рисует. Покажи, кого ты рисуешь. Котика? Котика. Котика красивенького. Ой, какая красота. В общем, мы оделись в предвкушении так сказать, хорошего плавания. Но, увы, посмотрите, какие волнищи. Желтый флаг, поэтому, увы, нам сегодня не поплавать. Хотя люди купаются очень много, но, во-первых, много слишком народу, я боюсь, мне некомфортно. А во-вторых, дочь у меня боится таких волн, поэтому нет. Сегодня мы купаться не будем, может, в другой день. Вот так вот. Но погода все равно прекрасная, замечательная, уже не так жарко. Дочь бегает вокруг меня. Вокруг меня кругами бегает. Доча. Ась. Арюсь недалеко. Аря, не бегай по кругу больше, дочь.
наши коридоры клеить? Да. Ага. Так будет красивее. В общем, дочь поплескалась. Да, дочь поплескалась немножко. Я только ноги помочила. В итоге купальник мне не пригодился. И дочь купила вот такой вот... Что ты купила? Расскажи. Ари, что ты купила? В общем, это такой большой пакетик. На самом деле там не так много. Там наклейки фруктов в 3D. Очень красивые, выпукающие такие фрукты. Она будет с ними играть, с питомцами, в общем, по-разному. Стоили они 2,99. Не, Арюсь, давай не пойдем, идем домой, покушаем, попьем водички. Ой, в общем, идем домой. Народу было сильно много, но вы видели. Как-то, не знаю, не чувствуется вообще, что люди сюда не едут. Или это одни испанцы, мне кажется, приехали. В общем, вот такие вот у нас дела. На море не удалось сегодня побыть. И люди без масок толпятся, дистанции вообще не держат. Вы сами видели все. Так что мы немножко покупались, освежились и помочились, так сказать, помочили ножки. И идем домой опять. Будем играть с новыми фруктами нашими. И играть, а клеить. ну а куда ты хочешь их? В свой игральный домик поклеить? Нет, А куда? на обои, где Донька. Какие? Где его патио. Ой, может не надо, Арь, туда. Надо там клеить, где наша. То потом мы отсюда уедем, придется отдирать со стен. Это нехорошо. М? Как ты думаешь, почему нельзя на стены клеить? Потому что мы приедем. И что будет, если мы на стены наклеим эти фрукты? Хозяин увидит и рассердится. А почему он рассердится? Что может быть, если мы фрукты со стен оторвем? Испортили его квартиру. О, как ребенок мыслит. Хорошо. Правильно, так сказать. Это радует. В общем, мы пришли домой. Только зашли, дочь сразу попить пошла. И говорит, а что это вся вода? И у меня такие глаза. Мы забыли, что нам надо еще в магазин. В общем, придется нам еще сейчас, оказывается, вся в блестках дочкиных от слайма. Придется нам еще, и не раскрывай пока, Ари, подожди, не раскрывай. Придется нам все-таки идти в магазин, но перед этим я хочу показать. Сейчас я покажу. Смотрите, это, оказывается, фрукты не 3D, а 5D. Если вам видно, смотрите, они так наклеены. Вот, видите, они как наклеены поверх самого рисунка. Вот так вот они выглядят. И то есть рисунок есть, и поверх него еще один рисунок наклеен, что создает эффект выпуклости, как будто бы, ну, в реальном виде. Вот, дочь будет клеить куда-то себе туда на кухню, в свой игральный домик. Она сейчас попьет водички, и мы побежим в магазин покупать воду. Наверное, пойдем... Куда мы пойдем, Арь? В Консум или в Лидл? В Консум, наверное, да? В Меркадоне. В Меркадону? Да. Хорошо. Первый раз ребенок хочет сама в Меркадону идти. Надо пользоваться, пока есть момент. В общем, пойдем в Меркадону. В общем, сейчас доча поклеит пару из них, хотя бы, чтобы отвести душу. И мы пойдем в Меркадону, а потом все-таки наконец-то покажу вам наш пирог, потому что если нет, то магазины закроют. Ну, еще не скоро, но все-таки, чтобы избежать того, что в магазинах не будет нашей воды, которую мы любим. Сейчас вам покажу кота, как он вяло лежит. Ему тоже очень сильно жарко. Мы оставили дома кондиционер, чтобы охладился дом, пока мы придем. И сейчас вам покажу, как кот балдеет в прохладном воздухе. Дони! Донька! Вот он так и распластался на диванчике. Распластался, котя мой. Не гладили мы тебя давно, ушли мы с Аречкой, да, оставили тебя одного бедного. Бедный, один остался, бедный кот. Да. Он любит, когда ему спинку чешу, как собака хвостом виляет, видите? Любит. Вот, в общем, он здесь сидит, потому что прохладненько, хорошо. Даже арбуз есть. Сейчас есть даже арбузик. В общем, сейчас мы погладим немножко кота. Я переоденусь. И... Ой, не чеши когти. Бучка. Смотрите, голову положила, лежит, балдеет. В общем, сейчас дочь наклеит пару наклеечек, и мы пойдем в магазинчик. Фу, в общем, мы вернулись только что с магазина, до сих пор еще с сумкой. У меня здесь коляска стоит, вот, смотрите.
Коляска стоит. Сейчас буду вытаскивать, не терпится нам открыть эту штуку. Я дверцу переставила открытой, чтобы он немножко проостыл, так сказать, влага вышла. Сейчас покажу вам пирог. Ох, дочке не терпится его уже, так сказать, вытащить отсюда. Он уже остыл, можно брать. Смотрите, какая красота получилась. Это вообще что-то, это шедевр. Очень-очень красиво. Так, поставим его сюда. Вот такой, в общем, пирог. Смотрите. Вот. Вот так вот он выглядит. Сейчас мы его с вами будем переворачивать. Покажу же в перевернутом виде, как выглядит. Стараюсь, налью, доченька. Сейчас налью. В общем, смотрите, не знаю, какой стороной вам его показывать. Вот это та сторона, которую мы сняли. Он еще немножко здесь, ну, готовый, такой нежненький. И не знаю даже, какой стороной оставить этой или вот той, потому что там просто безумно красивые цвета. Но нет, думаю, все-таки оставлю такой, как цветок. В разрезе будут видны цвета. Такой вот у нас бисквитик получился. Сейчас буду дочери давать кусочек. Как раз мы там сока купили, кефирчика, йогуртик, и будем перекусывать. Хотя нет, сначала нужно ей кушать, сейчас ужин отдать, а потом на десертик перед сном выпьем вот молочка, например, или чаечку вот с таким вот пирогом. Вкуснотень. Кстати, если кто не знает эту розовую форму, в которой выпекался пирог, мы купили в китайском магазине Меркачино. Стоила она буквально 2 евро с чем-то, с центами там. Вот такой вот, получается в ней изумительный пирог, даже украшать не надо. В общем, вот такая вот красота получилась. Смотрите, получился очень влажным, таким, смотрите, хорошеньким. Вот он так с одной стороны выглядит, так с другой. И вот в центре, видите, кое-где черное, кое-где белое. Вот такой вот, в общем, мраморный пирог. Очень ароматно пахнет, очень нежненький. Дочь уже не терпится его покушать. Но сейчас мы будем ужинать, поэтому пока вот так он останется. Арюсь, подожди, любимая. Но скоро мы его обязательно попробуем. Если кому нужен рецептик, я оставлю сейчас, именно здесь, описание, инфобокс, оставлю ссылочку на то, как мы с дочкой готовим именно такой пирог. В общем, очень странный элемент. Посмотрите на него. Висит с дивана, сзади ноги тоже распластал. Висит. Дони, ты наелся, тебе хорошо. У меня дочь тут мимимишек смотрит. Ты наелся, тебе хорошо, да. Хорошо ему. Такой вот кит. Мама, пирога из сока. Дочь поела только что пельмени, сейчас будут пирога с соком. Наестся, потом не встать будет. Да, Донечка? Да. Кит. Хорошо ему. А расскажи мне, как тебе пирог? Вкусно? Супер, да? Супер, палец пироговый. В общем, дочь наслаждается, кушает вон пирог. Пирог удался. Меня это сильно радует. Ладно, будем смотреть мультики, отдыхать. Уже у нас 8:30. Через часик придет бабушка. Всем хорошего дня оставшегося. У нас уже вечер. Дело близится к ночи. Спасибо, что смотрели нас. И увидимся завтра. Всем пока-пока.